Да, всем добрый вечер. Подскажите, может, кто сталкивался, может, кто знает, с таким вот звуком LX 470, два уже такие. Слышно его хорошо. Слышно его хорошо вот здесь вот. Особенно. Я уже, честно говоря, устал в догадках. Себе мучать, потому что куда не поеду, никто ничего не знает. Нашел еще таких две машины с теми же признаками, и никто ничего не знает. Вариантов клапана отбрасываем, так как клапана регулировались, ну не регулировались и смотрели, регулировать не нужно было. В одном месте сказали распредвалы. Антифриз течет. Все в одном месте. Прикольно. Раньше стучало периодически, сейчас стучит постоянно и стучит уже и с левой стороны. Так что так. Если верить тому пробегу, который я на этот автомобиль нашел, это 190 миль. Всем удачи, кто что знает, пишите. Всем пока.